Да. Ну что, знаете, как говорит Слово Божие, надо благословлять пищу, да? А также Господь сказал, что ни одним делом будет сыт человек. человек. Все человека. Поэтому духовная пища и физическая, они важны. Они, знаете, тут мы скажем больше, что они взаимосвязаны. Понимаете? духовная и физическая. Без физическая мы тоже можем умереть, тогда. мы не можем наполняться пищей, духовной пищей физической. И быть в гармонии с этим. Господь этого хочет. Я благословляю все класс, давайте помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за этот день, благодарим Тебя за людей, которые сюда пришли, Господь. Благодарим Тебя за пищу, за брата, который приготовил эту пищу, Господь. И мы славим Твое имя, потому что Ты возвеличен. Господь. Добрый день. И Ты Бог, который дает нам духовную пищу и физическую. Мы благодарим тебя за эту пищу. Благодарим тебя за каждого из нас. Также молимся и благословляем всех наших воинов, которые находятся сейчас на позициях. Гедеона Геду... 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 Евгения, который только что позвонил, он находится на ноле и будет долго там. Мы благословляем его и говорим, что полная защита над всеми позициями над нашей Украиной, над каждым из нас во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.